Всем привет! Это небольшой дисклеймер. В общем, кто не любит липкие звуки, звуки еды, то есть звуки, когда человек кушает, чавканье и так далее, просьба не смотреть это видео. На канале есть много других роликов, которые вам обязательно должны понравиться. Но если вы не любите эти звуки, то не смотрите это видео. Оно может вызвать раздражение и негатив. Так что лучше посмотрите другие ролики. Ну а если вам нравятся такие видео подобного рода, итинги, то приятного просмотра. Ребята, всем привет! Привет, мои хорошие! Привет, мои утяточки!